Почему лекарство от кашля на самом деле для кашля? Я детский врач Андриянов Станислав Юлианович. Подписывайтесь на мой блог, а я сейчас все расскажу. Дело в том, что отхаркивающие препараты, они увеличивают количество мокроты за счет ее жидкой части. Представьте, что у вас есть густой суп, вы доливаете туда воды, и супа становится больше. Также и с мокротой, ее будет становиться больше, и ребенок будет еще сильнее истощаться, чтобы выкашлять ее. Точка приложения отхаркивающих препаратов – это густая мокрота, чего у детей почти не бывает.